Починаємо традиційно після матчу прес-конференцію наш перший гість Сергій Дмитрович ділиться своїми враженнями про сьогоднішній матч, виказує свою, поки що можливо емоційну точку зору, відразу ж подивиться, потім скаже і собі, і своїм хлопцям. Ну і то ще він дуже, будь ласка. Ну, в первую очередь я хочу поздравить команду Александрии с выходом в следующую стадию Кубка. Молодцы, ребята, в принципе, э, скажем, того, к чему и шли, они добились. То есть вышли в следующую стадию, 1,4, 4 кто уже попадется им соперники, в следующих играх им удачи и как можно дальше постараться пройти в стадии Кубка. Все-таки мы э, команды с одной области, поэтому это тоже и престиж области, поэтому удачи ребятам, без травм. Вот. Касательно игры, я думаю, что в целом игра удалась обоим командам, и мы и Александрия достаточно агрессивно сегодня провели игру, с той лишь разницей, что Александрия смогла реализовать свои моменты, а мы не, не смогли. Вот. А если взять в целом сама игра как дерби, я думаю, что э, вы уже, наверное, знаете, что не, независимо от того, в какой лиге играет Александрия или Кировоград, или на в каком чемпионате, или Кубок, или не имеет значения, всегда игры, э, скажем, в этих дерби проходят с большим накалом, с большим интересом большим обилием борьбы, карточек, поэтому сегодня было не исключение. Я думаю, что в целом э, болельщикам должна понравиться была такая игра. Вот. Но ну, все равно кто-то в этой игре должен был уйти победителем, а кто-то проигравшим. К сожалению, мы сегодня не смогли, еще раз повторюсь, забить те э, немногочисленные, но моменты были. Вот. Но ну, Александрия реализовала, идет дальше. Поэтому удачи. Спасибо. Дякую даже ваши запитания, что нам не Можно? А, Будь да. ласка, там У меня один вопрос такой. У вас впереди игры с теми, кто наступает ну, в чемпионате, я имею в виду, да. На пятки там, это и горняки и бровары. А горняк, там кривой враг. вы не, я чему? Не с опаской ли вы давали там установки, учитывая то, что все-таки в чемпионате такие игры? Не было таких вот, да Та, ладно, уже как-нибудь, а там важнее. Ну, я думаю, что по игре у вас, наверное, не должно было бы возникнуть. То есть, либо как не могло бы в этом дерби быть. Поэтому мы в любом случае, у нас задача президента настраиваться на каждый матч, независимо от того, чемпионат это кубок или там первенство какой-то области. То есть мы выходим на каждый матч, стараемся играть и радовать и болельщиков, и результатом, и самой игрой. Вот. Поэтому, конечно, мы понимаем, что для того, чтобы бороться на два фронта и на кубок, и на чемпионат, соответственно, нужно, чтобы была хотя бы... Скамейка запасных немножко подлиннее. Так как у нас мы столкнулись с некоторыми проблемами, у нас пропускал основной игрок в опорной зоне. И центральный защитник Ярик Ковациев получил травму. Поэтому мы были ограничены сегодня в этих моментах. Деревчинский только-только начал набирать какие-то кондиции, потому что три месяца, два месяца пропустил. Поэтому на замене было два мальчика 97-го года, Пока нам с этим сложно. Но в то же самое время это нас ни в коем случае никаким образом не оправдывает. То есть мы старались, пытались. Я думаю. Ну что... а как теперь те два? Две встречи, которые тоже, что так придется. <laughs> ну не две, а четыре встречи. Четыре Из <laughs> четырех встреч у нас три на выезде. И на выезде, действительно, как вы сказали, с лидером. Ну, как, будем сейчас задача восстановить ребят, мотивировать и будем дальше двигаться. Все-таки в чемпионате есть хоть какое-то. Ну, скажем, дистанция, где мы можем что-то изменить, а в кубке, ж, мы не можем ну, изменить. Ну, понятно, ясно. Поэтому... Все ясно, спасибо.